Всем привет, дорогие друзья! С вами снова на связи Галина Кузьмина. И, честно, я заотдыхалась. Но каникулы проходят классно, я порой сама себе завидую. Вы знаете, находясь дома, ко мне пришла идея вести такие небольшие видео с ответами на вопросы, то есть подготовка к интервью для тех, кто реально заинтересован. У меня есть небольшой список вопросов, такой примерный, вопросы, которые могут возникнуть на интервью. Конечно же, вы никогда не угадаете, что именно вас спросят, но тем не менее я один за одним постараюсь их как-то освещать, либо же скомбинировать одно видео с ответом на несколько вопросов сразу. Вот. И сегодня хочу начать с каких-то таких простых вопросов, но, как правило, люди, которые проходят интервью, они не любят их, потому что такие вопросы с подковыркой, скажем так. Вопросы типа: почему я должен нанять вас на работу? Почему вы думаете, что вы подходите для этой работы? А, Почему вы уверены, что вы можете выполнять эту работу хорошо? Вот такого плана вопросы. Что вы можете для нас сделать? То есть вопросы все с одним смыслом, но немножко звучат по-разному, понимаете, да? Вот. Я вам помогу сейчас как бы сформулировать ответ на них, точнее дать такую подсказку, а вы уже дома для себя составите, может быть, кто письменно, кто устно, кому как удобнее, ответы на них. И в принципе, все вот эти вопросы, которые я вам сейчас произнесла, разные, но в то же время одинаковые, можно просто дать один ответ. Я когда готовилась, у меня были там, например, с вопроса 1 по 6 один ответ. Туда же входит еще там вопрос 12, туда же еще 17, можно так ответить, в принципе, все подойдет. Вот, смотрите, ребят, у кого есть опыт работы в сфере, куда вы устраиваетесь, на подобные вопросы, типа почему я должен нанять вас на работу или почему вы думаете, что вы справитесь с этой работой, можно спокойно отвечать, начиная с опыта. То есть, да потому что у меня есть опыт работы в этой сфере, потому что я несколько лет работала там-то, потому что я несколько лет работала здесь-то. И при этом осветить, что вам эта работа дала, что вам дал этот опыт. Например, что я очень, например, не то, что стала, просто я очень гибкая, то есть могу ладить с людьми, легко нахожу контакт, я не конфликтная, я очень ответственный или ответственная, да, я могу работать один, могу работать в команде. Эта работа научила меня работать в команде, что немаловажно, например, для трудоустройства на круизный лайнер. То есть показать вот именно, что им это действительно важно. Вот. И как бы исходя из того, что у вас есть опыт работы, легко ответить на эти вопросы. Для тех, у кого опыт работы небольшой, у вас еще будет дальше вопрос об опыте работы. Здесь можно его как бы оставить, потому что это лишний раз внесет вам неуверенность. То есть, если вы будете не очень уверенно говорить о том, что какой я имею большой опыт, по глазам и по голосу это будет видно, и вы лишний раз начнете теряться. То есть, здесь можно на вопрос ответить, зайти с другой стороны. На такие вопросы еще можно ответить, показывая свои положительные стороны. И важный момент, ребят, здесь не надо стесняться, потому что, как правило, такие вопросы немножко ставят в тупик, и человек, который рассказывает, отвечает на вопрос, он чувствует себя неловко, вроде того, что я что, должен себя расхваливать? Да, вы должны себя расхваливать. Это тот самый момент, когда такие вопросы задают, чтобы посмотреть, насколько вы уверенно говорите о своих положительных качествах, насколько вы их точно знаете. То есть, если вы будете говорить, что я ответственный и всегда прихожу на работу вовремя, и при этом вы будете как-то сами сомневаться в этом, то вряд ли вы внесете уверенность в интервьюера, который вас спрашивает об этом, правильно? Вот, поэтому да, здесь вы должны просто реально наслаждаться моментом и рассказывать о себе, какой вы молодец. И ничего здесь такого стеснительного быть не должно абсолютно. Пиарьте себя, потому что за вас это никто не сделает. Вот. Рассказывайте о том, что вы, опять-таки, можете работать в команде, что вы очень трудолюбивый, что вы обучаемый, что вы легко запоминаете информацию, что вы хорошо сдаете экзамены, то есть что вы не боитесь, что вы любите и спокойно относитесь к каким-то жизненным переменам, то есть вы, наоборот, это принимаете легко, и все, что вы в жизни не меняете и не делаете, все вам это нравится, и вы ко всему находите какой-то определенный подход. Вот, можно даже так ответить на этот вопрос. То есть
либо рассказать про опыт, если он есть, либо же можно рассказать про ваши положительные качества, то есть осветив это в ответе на подобные вопросы. Вот. Еще раз, ничего не стесняйтесь, ничего не бойтесь, потому что эти вопросы задаются специально. Посмотреть насколько вы будете уверены в ответе на них. Вот. То есть это не конкретный вопрос 2 плюс 2, либо 4, либо никак. То есть это вопрос расплывчатый. Расплывчатый отвечайте. Здесь можно говорить до вечера. Вот. Поэтому не стесняйтесь, не бойтесь. Я сама так отвечала, и ничего в этом страшного нет. Любите себя, и все у вас будет классно. До новых встреч!